Добрый день. У нас сегодня второе интервью. Сегодняшний наш гость Алла. Алла у нас fellow дизайнер. Давай начнем с представления. Расскажи, кто ты. Я преподаю и разрабатываю свою небольшую линию, пока что небольшую. Провожу разные тренинги, семинары. Окончила я Киевский университет по дизайну и, соответственно, по нему же и работаю. Приехала в Китай также из-за работы дизайнером. Удалось мне соприкоснуться с разными точками дизайна и разными аспектами дизайна в Китае. Ну и пока что сосредоточилась на небольшой своей линии. Ты являешься ректором в институте Раффлс, правильно? Ну, не ректором, но преподавателем в Fashion Department. Но, кстати, параллельно очень многие предметы я, так как Foundation, скажем так, дизайн Foundation, он очень такой обширный для всех, на самом деле, специальностей, много сабжектов, которые все должны проходить. Поэтому параллельно я учу также фэшн-маркетинг и фэшн-интерьер дизайнер. С 10 лет я, в принципе, начала шить. То есть прям шить? Прям шить. И, в принципе, это то, что позволило мне найти свое направление. С первого курса у меня были мои все подружки в округе, кто, в принципе, не пришел к этому через это дело. Мне приходилось их обучать. То есть я всегда была на телефоне и рассказывала технику, методы построения, обработки, пошива. И, в принципе, все мои подружки как-то с легкостью, уверенностью все это освоили. А я больше, конечно, нарабатывала потом уже базу, скажем так, художественную, потому что нужно было все это оформить в правильное дизайнерское. То есть ты как Шанель, делать могу, рисовать пришлось с трудом. Да. Но в итоге сейчас рисование – это мой конек. И я преподаю рисунок, я преподаю иллюстрацию. И преподаю также офлайн и онлайн на площадке, поэтому, в принципе, у меня эта деятельность, она как-то стала очень даже основной, но, видимо, как раз таки потому, что я, чувствуя, что ее надо восполнить, скажем так, этот пробел, я очень много этому уделяла внимания. Я получила такой определенный симбиоз уже к концу курса и в технике, скажем так, которая требуется для дизайнера, и в том понимании, которое нужно ему. Потому что когда ты рисуешь, очень хочется игнорировать это портновское грязное дело, да, там, с этими какими-то ниточками, с этими всеми выкроечками. Это все очень энергозатратно, конечно. Это огромный труд. Ты больше делаешь это, нежели ты творишь. Конечно. И это на самом деле очень-очень большой труд. И мне очень хотелось бы на самом деле, чтобы у нас культура восприятия дизайна и как портновского дела все-таки возрождалась. Потому что я неоднократно слышу в странах постсоветского пространства, когда люди до сих пор считают, что придя в дизайнерскую студию или придя к какому-то разных уровнях дизайна, дизайнерских студий, люди считают, что она должна стоить дешевле, чем в магазине. И очень сложно объяснить, почему это не может стоить дешевле, чем в магазине. Нужно все-таки переосмысливать отношение к покупкам, переосмысливать отношение к одежде, переосмысливать отношение к формированию базового гардероба. Ведь это все происходит, не просто так. Это как раз-таки оно где-то корнями кроется вот там. Но база есть база. С кем-то работала, что тебе дало это ощущение этого симбиоза? Какие-то работы, может быть, у тебя больше запомнились, или какие-то дома, с которыми ты поработала? Было очень много разного опыта, на самом деле, и, скажем так, по молодости я бросалась во все тяжкие, потому что мне было все интересно. Было все интересно на всех уровнях для того, чтобы понять вообще специфику работы. Ты ее не поймешь, пока ты не увидишь ее с разных углов. И это очень важно, потому что это как раз-таки формирует твой кругозор, твое восприятие себя в этой профессии, для того, чтобы понять, какие твои сильные стороны, какие твои слабые стороны. И в конечном итоге это позволит тебе это все понимание, и просмотр разных углов, скажем так, этой профессии, оно позволяет тебе в итоге определить твое
правильное место. Дизайн – это одна из самых высокооплачиваемых профессий. Можно очень хорошо. Мы знаем, там просто миллионы, да, биллионы долларов крутятся в этой индустрии, но как важно вот себя именно найти, свое место и, скажем так, плавно войти в этот, да, циркл, скажем так, круг вещей. И очень часто вот ребята немножко теряются вот из этого всего разнообразия. У тебя все-таки очень интересный стиль. Мне, как человеку, который любит все монотонное, да, вот я с принтами крайне редко экспериментирую. Принты мне нравились всегда. Я, так как, скажем так, я человек вообще вот конкретно тканевой зависимости. Все деньги на ткань. Это просто, это сумасшествие. И так было всегда. Вся стипендия спускалась на краски художественные и ткань. Это прям, это вот я считаю, что на самом деле это прям недостаток, потому что это какая-то нерациональность. Для бизнеса это очень плохо, а нам всегда нужно понимать, что в мировой, скажем так, в мировом понимании мода это бизнес. Америка всегда диктует о том, что и говорит о том, что мода это бизнес. У нас немножко направление все-таки больше в арт. Бельгийцы еще такие же, тоже ребята, скажем так, которые воспринимают моду и диктуют ее через арт. Но нам всегда надо помнить о реальности, о том, что люди делают все-таки и хотят покупать одежду для того, чтобы ее носить на себе. То есть надо понимать, что это будет человек живой. Все в этой жизни это о балансе. Это о балансе, о умении применить и одно, и второе, потому что, крайности мы всегда знаем, они не работают хорошо. Да? С крайностями очень сложно работать, это всегда определенное напряжение, и кто-то его либо принимает, либо не принимает, поэтому у нас так очень много непринятых гениев при жизни. Моя первая коллекция называлась «Романтика детства», где были все рюшечки, и была инфантильность, и были бантики, и все было очень свит и такое пудровое. Как-то вот даже вообще не представляю. Вот представь, вот я такой была очень долго. Потом, и в принципе я очень много занималась декорированием. Я безумно люблю ручные работы, я могу очень монотонно сидеть долго над этим, и мне это приносит колоссальное удовольствие. Я тоже, кстати, медитирую. Да, это бы прям вообще, это продолжалось очень долго, и я все эти работы люблю. Но в какой-то момент я поняла, что мне нужно развиваться в другом направлении, потому что, в принципе, это направление меня уже немножко как бы зажимает в рамки. Поэтому, соответственно, как человек творческий, рамки это не про нас. Рамки это не про нас. Хотя, опять-таки, видишь, такая очень противоречивая натура, потому что тут я люблю рамки, а тут же, с одной стороны... это другое. Да. Это душа поет. Да, и вот эта вот душа, она, конечно, эти рамки сразу подвигает на задний план. И я понимаю, что мне нужно что-то пробовать дальше. И сейчас... Мне кажется, принты, то, что моя любовь к принтам, это та доля романтизма, которая, есть у меня.